Ежегодно, 3 воскресенья ноября, отмечается Всемирный день памяти жертв дорожных аварий. Эта дата появилась в нашем календаре с 2005 года по инициативе Генеральной Ассамблеи ООН. И сегодня мы собрались, чтобы почтить память тех, кто уже никогда не сможет радоваться жизни. Основными причинами ДТП являются невнимательность, рассеянность и грубое несоблюдение правил дорожного движения, а также появление участника дорожного движения в нетрезвом виде, будь то водитель или пассажир, или просто пешеход. Злоупотребление алкоголем, применение наркотических средств уменьшают внимательность и снижают скорость реакции, что способствует созданию аварийных ситуаций на дороге. Чтобы не оказаться виновником дорожного происшествия, каждый из нас должен быть всегда внимательным и осторожным на улице. И, конечно же, знать на отлично правила перехода проезжей части, дорожные знаки, правила для велосипедистов и пассажиров транспорта. Так много погибает молодых дорожно-транспортных, так много самых близких и родных дорожно-транспортных. И этот день придумали не зря, чтобы напомнить мне и тебе 3 воскресенье ноября, День памяти жертв ДТП. Война на дороге – это словосочетание давно не громкий заголовок газет, а самая настоящая реальность. На дорогах люди гибнут каждый день, гибнут намного в большем количестве, чем в небе или в море, гибнут как на войне. В войне на дороге нет исключений для богатых и знаменитых. Сегодня мы кратко опишем гибель в ДТП некоторых выдающихся людей. Знаменитый актер Леонид Быков погиб в ДТП, возвращаясь с дачи на трассе Киев-Минск. Актер совершил роковую ошибку. Леонид Быков пытался обогнать каток, выехав на встречную полосу. Столкновение с грузовиком было не избежать. Вернувшись на свою полосу, Леонид на полной скорости врезался в каток. Была версия, что у актера случился инфаркт, но она не подтвердилась. Леониду Быкову было 50 лет. Кумир молодежи 80-х, певец Виктор Цой. На 35-м километре латвийской трассы Виктор Цой не справился с управлением и вылетел на встречную полосу, где столкнулся с автобусом «Икарус». Цой ехал на автомобиле «Москвич» со скоростью 130 км в час, что не оставляло ему шансов. Произошло это 15 августа 1990 года. Виктор Цой возвращался с рыбалки. По результатам экспертизы Цой был трезв и просто уснул за рулем. Ему было 28 лет. Михаил Евдокимов, заслуженный артист России. Дата смерти 7 августа 2005 года. Возраст 47 лет. Авария случилась на трассе Бийск-Барнаул. Мерседес
Мерседес, в котором Евдокимов с водителем, охранником и супругой ехали на торжественное мероприятие, на высокой скорости вышел на обгон автомобиля «Волга». Не успев вернуться в свою полосу, Мерседес столкнулся с попутным автомобилем по касательной и вылетел с дороги. Из находившейся в Мерседесе выжила лишь супруга Михаила Сергеевича, получившая тяжелые травмы. Поздним вечером 3 ноября 2007 года во Владимирской области погиб актер Александр Дедюшко с семьей. Тем вечером в машине, кроме Александра, находилась его жена и сын Дима, которому было 8 лет. Причины, по которым автомобиль Александра Дедюшко выехал на встречную полосу и врезался в грузовик, не установлены. Удар был огромной силы. Легковушку подмяло под грузовик, и погибших опознали не сразу. Актеру было 45 лет, а его жене 30. Валерий Харламов – один из самых известных советских хоккеистов, двукратный олимпийский чемпион и 8-кратный чемпион мира. Дата смерти – 27 августа 1981 года. На Ленинградском шоссе «Волга», которое управляла супруга хоккеиста Ирина, вылетела на встречную полосу, где столкнулась с автомобилем ЗИЛ. Косвенной причиной аварии стала мокрая трасса. Все пассажиры «Волги» скончались на месте. Валерий и Ирина Харламовы, а также ее двоюродный брат Сергей Иванов. 30 ноября 2013 года в автокатастрофе разбился голливудский актер Пол Уокер, звезда в серии фильмов «Форсаж», которому на момент гибели было всего 40 лет. Артист сгорел заживо. Двухместный спорткар, за рулем которого был его друг, врезался в дерево и загорелся, не оставив шансов ни одному из пассажиров.